Мне очень хорошо здесь быть. Вообще очень хорошо быть христианином. Если мы христиане уже долго, то очень часто мы даже не ценим этого. Мы уже забыли, как было, а кто-то даже не знал, как было. Но насколько хорошо, что мы христиане. У нас есть Бог, который нам помогает. Может быть, вам сейчас тяжело, потому что у вас какие-то трудности в отношениях с кем-то или в любом случае любые трудности. Но вы все равно знаете место, куда можно прийти, где можно помолиться. Все равно вы знаете, э, с кем можно посоветоваться и чтобы стало легче. Но сколько людей в мире этого не знают? И пока мы здесь были, знаете, я вспоминала, я покалась, когда мне было чуть больше 20 лет. И у меня была проблема большая, вы знаете, в семье. И я попала в домашнюю группу, это была не молодежная домашняя группа. Меня сейчас часто спрашивают, вот кажется, у вас люди больше 20 лет, у вас есть такая молодежная группа для молодежи. А я вспоминаю себя, я не попала в домашнюю группу для молодежи, я попала в домашнюю группу, где были старшие люди. Но мне было так тяжело на душе, что я не разбиралась молодежь, там не молодежь, мне просто хотелось, чтобы мне стало легче. Вот как раз с такими старыми людьми мне было легче. Они мне все понимали, они мне все советовали, они за меня молились, были люди старшего возраста. Я думаю, что нам должно быть везде хорошо, с Богом везде хорошо, и среди молодежи, и среди не молодежи, везде будет хорошо. Правда. И вот я так смотрю, на столько людей здесь собралось. Здесь собралось очень много людей. Я думаю, человек, ну да, человек 200, наверное, есть. И я вспомнила, как Иисус Христос обратился к своим 12 ученикам. Один из них оказался предателем. И он послал их, чтобы они могли проповедовать Евангелие. И послушайте, эти 11 человек, ну потом к ним присоединился апостол Павел через несколько лет, они смогли перевернуть весь тогдашний мир и разнести Евангелие настолько, что тысячи, тысячи людей уверовали в Бога. А я вот думаю, а чего нам? Чего бы нам вот должно такого сказано быть или сделано, чтобы мы могли точно так же пойти, как апостолы, и разнести эту весь Евангелие, чтобы не только нам здесь было хорошо, когда мы собираемся, а чтобы было множество неверующих людей с нами, им тоже стало хорошо. Есть такой способ. Нужно знать, ради чего это делать. Мы очень часто даже не ценим, что благовесть имеет такую величайшую силу. И я бы хотела сейчас пригласить двух людей, чтобы вы могли увидеть результат нашей благовести.